Всем святым помолимся, и все святые молите Бога о нас. О преблажении годнейший Божий, все святые, предстоящие престолу Пресвятой Троицы и наслаждающие неизреченное блаженство, все ныне в день общего вашего торжества, милостивнее в день общего вашего торжества, презрите на нас, меньших братьев ваших, приносящие вам сие хвалебное пение и ходатайством вашим просящей милости и отпущения грехов о спреблагого Господа, веме Бога, воистину веме, яко вся елеки восхощите и спросите у Него можете, тем же умо смиренно молимся вам, молите милостивного Владыку, да подаст нам дух вашей ревности, хранению святых Его заповедей, да, яко дотекши поступам вашим, возможен земное поприще в добродетельном житии без порока прийти и в покаянии достигнути преславных селений райских и так и купно с вами прославляти Отца и Сына Святого Духа нині і присно і во веки веков. Амінь.